походу я влип. И мне это все по горло. Адвокаты, юристы и прочие сытые морды. Сижу напротив, как будто к стулу прибитый. Забытый, забитый. Прощаю себя, но снова мимо. Пока терпимо. Хотя кому я вру? Невыносимо. Походу я влип. Влип так, что не отмыться. И от этого не скрыться, не убежать. Секунду назад пустой была страница, а сейчас хочется горло себе пережать. Походу я влип. И походу конкретно. Болото, что я придумал, уже примерно около рта. И все это неспроста. Ни чувство внизу живота, ни отсутствие на шее креста, ни эта бесячая духота, ни весла без какого-либо плота. И все это неспроста. Походу я влип. И ты имеешь прямое к этому отношение. Ты сядешь за распространение любви, я сяду за неприменение. Мы давно с тобой на карандаше. Особое подразделение без какого-либо объяснения посадят сначала тебя, а потом мое к тебе отношение. Походу я влип, но готов понести ответственность. И пускай я посредственность, но доберусь до тебя любыми средствами. Буду в камере по соседству, через стену настукивать приветствие на корабле, что давно уже терпит бедствие. Но буду и дальше любить тебя. Безвозмездно так.